Стол держать не надо, все желающие согласны. Я смогу взять на банку. Чего? Ну вы с ним предварительно проговорите. Я думаю, что вот еще реально. Сделанный сквер. Все здорово. Мы все друг друга любим. Мы начинаем. Картина называется «Марина Цветаева в Болшеве». Катюш, если можно, несколько слов. Дедушка. Спасибо вам огромное за Катеньку. Для меня большая честь, огромная, подарить эту картину музею. Вот, Марина Цветаева — один из моих самых любимых поэтов, и ее стихи, они как бы, ну, то есть я их переживала, да, со многими событиями моей жизни, и огромная, наверное, честь, радость для меня подарить эту картину музею Марины Ивановны Цветаевой. Спасибо. Огромное спасибо, Катюша. Еще открою секрет. Мы попросили Катеньку написать нам портрет всей семьи. Марина Ивановна, Сергей Яковлевич, Ариадна Сергеевна, Георгий Мур, Георгий Сергеевич. Ведь это место, где наша Болшева, это место, где семья в последний раз собралась вместе. Она очень любит творчество Марины Ивановны. Она написала к сегодняшнему дню посвящение ей. И сейчас она его прочтет. И я думаю, что мы все вместе примем его как эпиграф нашего праздника. Посвящается Цветаевой Марине Ивановне. Ваши книги читаю с душой. Вы меня заманили стихами. Вы меня заманили словами, вы меня заманили собой. Поняла, это я незаметно, я влюбилась в вас навсегда. Ваша жизнь и ваша судьба вдохновляет меня как поэта. Вдохновляюсь я вашей душой, ваш портрет на столе со стихами. Вы меня покорили словами, вы меня покорили собой. В свете безродно, но я хочу вручить Деву невинную, теплой заступнице мира. Запутников полных внимания,
И приблизится к часу прощания. Утро ли шумное в ночи без глаз, и восприять вашей кожу печаль. Лучшего ангела душу Ту бездну разверстую вдали. Настанет день, когда и я исчезну с поверхности земли. Застынет все, что пило и боролось, сияло и рвалось, и зелень глаз моих, и нежный голос, и золото волос. И будет жизнь с ее насущным хлебом, с забывчивостью дня, и будет все, как будто бы под небом и не было меня, изменчивой, как дети, в каждой мине, и так недолго злой, любивший час, когда дрова в камине становятся золой, виолончель и кавалькады в чаще, и колокол в селе. Меня, такой живой и настоящий, на ласковой земле, к вам всем, что мне, ни в чем не знавшей меры, чужие и свои, я обращаюсь с требованием веры, с просьбой о любви, и день и ночь, и письменно, и устно, за правду, да и нет, за то, что мне так часто слишком грустно, и только 20 лет, за то, что мне прямая неизбежность прощения обид, за всю мою безудержную нежность и слишком гордый вид, за быстроту стремительных событий, за правду, за игру, послушайте, еще меня любите, за то, что я умру. Знаю, умру на заре, на которой из двух, вместе с которой из двух не решить по заказу. Ах, если б можно, чтоб дважды мой факел потух, чтоб на вечерней заре и на утренней сразу. Пляшущим шагом прошла по земле небо, дочь, с полным передником роз, ни ростка не наруша. Знаю, умру на заре, ястребиную ночь Бог не пошлет по мою лебединую душу. Нежной рукой отведя нецелованный крест, в щедрое небо рванусь за последним приветом. Прорезь зари и ответной улыбки прорез. Я и в предсмертной икоте останусь поэтом. Поэт издалека заводит речь, поэта далеко заводит речь. Планетами, приметами, окольных притч рытвинами, между да и нет он, даже размахнувшись с колокольни, крюк выморочит, ибо путь комет поэтов путь. Развеянные звенья причинности, вот связь его, кверх лбом, отчаетесь, поэты вы затмения не предугаданы календарем. Он тот, кто смешивает карты, обманывает вес и счет. Он тот, кто спрашивает Спарты, кто Канта на голову бьет, кто в каменном гробу Бастилии, как дерево в своей красе. Тот, чьи следы всегда простыли, тот поезд, на который все опаздывают, ибо путь комет поэтов путь, ища, а не согревая, рвя, а не взращивая, взрыв и взлом. Твоя стезя, кривастая, кривая, не предугадана календарем. Глыбами лбу лавры похвал, петь не могу. Будешь, пропал, на толокно переводи, как молоко звук из груди, пусто, суха, в полную весень чувства сука. Старая песня, брось, не морочь, лучше мне впредь камень толочь. Тут-то и петь
Что я, снегирь, чтоб день-деньской петь? Не моги, пташка, а пой назло врагу, коли 2 строк свесть не могу. Кто когда мог? Пытка, терпи, скошенная глотка, хрипи, тоже ведь звук. Львов, а не жен дело. Детей распотрошен пел же Орфей, так и в гробу, и под доской. Петь не могу, это воспой. А есть счастливцы и счастливицы, петь не могущие, им слезы лить. Так сладко вылиться горю ливнем проливным, чтоб под камнем что-то дрогнуло. Мне ж призвание, как плеть, меж стенания надгробного долг повелевает петь. Пел же над другом своим Давид, хоть пополам расколот. Если б Орфей не сошел в Аид сам, а послал бы голос свой, только голос послал во тьму, сам у порога лишним став, и вредика бы по нему, как по канату вышла, как по канату, и как на свет, слепо и без возврата. Ибо раз голос тебе, поэт, дан, остальное взято. Писала я на аспидной доске, и на листочках вееров поблем, и на речном, и на морском песке, коньками по льду и кольцом на стеклах, и на стволах, которым сотни зим, и, наконец, чтоб всем было известно, что ты любим, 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 расписывала с радугой небес. Как я хотела, чтобы каждый цвел в веках со мной под пальцами моими, и как потом, склонивши лоб на стол, крест-накрест перечеркивала имя. Но ты, в руке продажного песца зажатая, ты, что мне сердце жалишь, не проданное мной, внутри кольца ты уцелеешь на скрижалях. Я с вызовом ношу его кольцо. Да, в вечности жена, не на бумаге. Его чрезмерно узкое лицо подобно шпаге. Безмолвен рот его углами вниз, мучительно великолепны брови. В его лице трагически слились 2 древних крови. Он тонок первой тонкостью ветвей, его глаза прекрасно бесполезны. Под крыльями раскинутых бровей 2 бездны. В его лице я рыцарству верна, всем вам, кто жил и умирал без страху. Такие в роковые времена слагают станции и идут на плаху. Как по тем донским боям, в серединку самую, по заморским городам все с тобой мечта моя. Со стены сниму кивот за труху бумажную, все продажное, а вот память не продажная. Нет сосны такой прямой в зеленом ельнике от того, что мы с тобой одноколыбельники. Не для 1000 судеб, для единой родимся. Ближе, чем с ладонью хлеб, так с тобою сходится. Не унес пожар потоп перстенька червонного, ближе, чем с ладонью лоб, все часы бессонные. Не возьмет мое вдовство ни муки, ни мельника, нерушимое родство, одноколыбельники. Знай, в груди моей часы, как завел, не ржавели. Знай, на Красной, на Руси все ж самодержавие. Пусть весь свет идет к концу, достаю у всенощной, чем с каким другим к венцу, так с тобою к стеночке. Ну-кась, до меня охочь, не зевай, брательники. Так вдвоем икаю в ночь, одноколыбельники. Пока мисс день не встал, с его страстями стравленными, из сырости и шпал Россию восстанавливаю, из сырости и свай, из сырости и серости, пока мисс день не встал и не вмешался стрелочно. Туман еще щадит, еще в холсты запахнутый спит ломовой гранит, полей не видно шахмы. Из сырости и стаи еще вестями шалами лжет вороная сталь.
еще Москва за шпалами. Так, под упорством глаз, владением бесплотнейшим, какая разлилась Россия в три полотнища, и шире раскручу, невидимыми рельсами по сырости пущу вагоны с погорельцами, с пропавшими навек для Бога и людей. Знак 40 человек и 8 лошадей. Так, посредине шпал, где даль шлагбаумом выросла, из сырости и шпал, из сырости и сирости, пока весь день не встал с его страстями стравленными, во всю горизонталь Россию восстанавливаю, без низости, без лжи, даль, да две рельсы синие. Эй, вот она, держи, по линиям, по линиям. Тоска по родине, давно разоблаченная морока. Мне совершенно все равно, где совершенно одинокой быть. По каким камням домой брести с кошелкою базарной в дом и не знающий, что мой, как госпиталь или казарма. Мне все равно, каких среди лиц ощетиниваться пленным львом, из какой людской среды быть вытесненной, непременно в себя, в единоличии чувств, камчатским медведем без льдины, где не ужиться и не тщусь, где унижаться не едино. Не обольщуся языком родным, его призывом млечным. Мне безразлично, на каком непонимаемый быть встречным читателем, газетных тон глотателем, доильцем сплетен. 20-го столетия он, а я до всякого столетия. Остолбеневший, как бревно, оставшиеся от аллеи, мне все равны, мне все равно, и, может быть, всего равнее, роднее бывшее всего. Все признаки с меня, все меты, все даты, как рукой сняло. Душа, родившаяся где-то. Так край меня не уберег мой, что и самый зоркий сыщик вдоль всей души, всей поперек родимого пятна не сыщет. Всяк дом мне чужд, всяк храм мне пуст, и все равно, и все едино. Но если по дороге куст встает, особенно рябина, рябину рубили зорькой, рябина, судьбина горькая, рябина с седыми спусками, рябина, судьбина русская. Все повторяю первый стих и все переправляю слово. Я стол накрыл на 6, ты одного забыл, 7. Не весело вам в6, на лицах дождевые струи. Как мог ты за таким столом 7 позабыть, 7? Не весело твоим гостям, бездействует графин хрустальный, печальный, печален сам, и позванная всех печаль. Не весело и не светло, ах, не едите и не пьете. Как мог ты позабыть число, как мог ты ошибиться в счете, как смел ты не понять, что 6, 2 брата, 3 ты сам с женой, отец и мать, есть 7, раз я на свете. Ты стол накрыл на 6, но 6 мир не вымер. Чем пугалом среди живых быть призраком хочу с твоими, своими, робкая, как вор, ни души не задевая, за непоставленный прибор сажусь незваная, 7. Раз, опрокинула стакан, и все, что жаждало пролиться, вся соль из глаз, вся кровь из ран, со скатерти на половице. И гроба нет, разлуки нет, стол расколдован, дом разбужен, как смерть на свадебный обед, я жизнь, пришедшая на ужин. Никто, ни брат, ни сын, ни друг, ни муж, и все же укоряю. Ты, стол накрывший на 6 душ, меня не посадивший с краю. Пора снимать янтарь, пора менять словарь, пора гасить фонарь над дверной.
Если его прочитать, подарить гребень, то потом наступает ситуация, как у Тани Танюши в русской народной песне, которая выходит замуж. Итак, чтобы помнил ни часочек, ни годок, подарю тебе, дружочек, гребешок. Чтобы помнили подружек, мил дружки, есть на свете золотые гребешки. Чтоб дружочку не пилось без меня, гребень, гребень мой, расческа моя. Нет на свете той расчески чудней, струны зубья у расчески моей. Чуть притронешься, пойдет трескотня, про меня одну, да все про меня. Чтоб дружочку не спалось без меня, гребень, гребень мой, расческа моя. Чтобы чудился в жару и в поту, от меня ему вершочек с версту, чтоб ко мне ему все версты с вершок. Есть на свете золотой гребешок, чтоб дружочку не жилось без меня, семиструнная расческа моя. Франца Шуберта. И прозвучит она в оригинале на стихи Людвига Рейхштаба. Потому что Марина Ивановна часто говорила, что немцы непереводимы. На сцене ансамбль народной музыки «Сувенир». Руководитель коллектива, заслуженный работник культуры Российской Федерации Николай Губернаторов. Поет солистка Государственной симфонической капеллы под управлением Валерия Полянского, лауреат международных конкурсов Анна Пегова. Здорово, конечно.
Да нет, надо видеть. Нет. Кто? Не, да. Я вот тут теперь начну к дочери. Сестра. Ну, Лена тоже мечтала. Тихо, тихо.